сколько лет мы говорим об одном и том же. Нужен координационный орган с участием индустрии. Сегодня я, наверное, ну, пятый форум подряд увидела в твоей презентации все то же самое в основе, скажем, того, что нужно сделать. Ты всерьез рассчитываешь на то, что это будет, или есть какие-то уже конкретные планы по тому, как добиваться этого координационного? Конкретных планов нет, есть скорее вера в то, что это точно поможет. Вот я не думаю, что он точно нужен, но я думаю, если бы он был, было бы лучше. И, наверное, об этом стоит говорить каждый раз. Честно, ну искренне не верю, потому что не вижу э, запроса от э, э, со стороны власти на такую дискуссионную площадку, да, ну, для того, чтобы что-то обсуждать в этом координационном органе. Но мне кажется, что проблема не только в власти, проблема также вот э, в координации действий между индустрией и. В самой индустрии и координации индустрии и общественности. То есть, возможно, со временем и сейчас, еще также по результатам цифрового конкурса, будет появляться больше точек соприкосновения, в которых мы все-таки пойдем друг к другу навстречу и станем интересоваться мнением друг друга, и тогда ну, поговорим более детально о цифре. Потому что если сейчас пока страдали интересы э, индустрии, в принципе, довольно-таки немаленькой ну, без, ну, бизнеса реально, то есть денег, то уже начали страдать интересы телезрителей. Вот, телезрители ⁇ это все-таки ну, более, более высокая социальная ответственность, чем бизнес. Поэтому, ну, возможно, это станет такой точкой, когда, когда станем говорить больше и дальше. Спасибо. И вот меня еще очень заинтересовало в твоем, в твоем докладе то, что основное сейчас для вещателей фактически это не ну, попытка там, сбежать за развивающимися событиями, а борьба за свою телеаудиторию. И что куда уйдет аудитория, туда уйдут и каналы. У меня сложилось такое немножко субъективное наверное, впечатление, что телеканалы довольно консервативны. С точки зрения способов распространения сигнала, ты думаешь, что если сейчас, ну скажем, аудитория вследствие принятия перехода на цифру будет массово уходить нам на спутник, либо в интернет, что и телеканалы тоже будут пересматривать свои э, стратегии развития? согласна полностью с тобой, да, я так думаю, стратегия развития телеканала в первую очередь зависит от того, что и как смотрит телезритель. Пока телезритель будет смотреть этот канал на таком носителе, на котором ему будет удобно, телеканал будет смотреть в эту сторону. Проблема в том, что, ну не проблема, скажем, одна из таких украинских тенденций, что не очень сильно развиваются вот эти все новые, такие инновационные, инновационные способы доставки сигнала. Вот они не динамично развиваются в сравнении с другими рынками, где каждый год прирастает около 15%, да? у нас это не соответственно ну телеканал туда мало смотрится стратегии развития просто базирует на существующих версиях но подтверждение последних несколько лет когда конкуренция в середине украинских телеканалов очень сильно усиливалась и увеличивалась показала следующее что ну, первая тенденция это как бы, ну, контент вот и Выбирают контент, да, а второй выбирает там бренд телеканала, да, то есть выбирают, как бы, какой именно они канал смотрят, вот, ну и что именно смотрят. Поэтому, если это, опять же, будет удобно и дешевле зрить, встретить на других технологиях сможет сделать, тем более, что технологии сейчас ушли так далеко, что телеканал может легко перестроиться. Ну, исходя из того, что мы боремся за свою телеаудиторию, то какими должны быть пути по информированию этой аудитории, для того, чтобы она не ушла из цифры? И... Сейчас мне кажется, что надо всем включиться, вот кардинально всем, да, нам на узком уровне рассказывать своим родственникам, знакомым, там, кругу друзей, одноклассников, в социальных сетях, там, на Фейсбуке и так дальше, и так дальше. В более глобальном кругу э, с помощью журналистов рассказывать через медиа, рассказывать на компаниях о том, что цифровое вещание изменяет исторический ход телевидения. И в первую очередь зрителям нужно обращать внимание на то, что такое цифровое вещание, там, с чем его едят, что, какие это дает э, последствия для, для зрителя и как покупать технику. Технику наши люди покупают там довольно много. Вот, в принципе, можно сказать, что потребительский спрос на технику упал не сильно по сравнению с другими категориями. Нужно объяснять, какую технику покупать в связи с тем, что ни государство, ни дистрибуторы этой техники этим не пораймаются. Поэтому нужно самостоятельно этим заниматься, просить людей не тратить деньги на то, чем они не смогут воспользоваться через пару лет.